Добрый вечер всем. Итак, сегодня 10-й день ремонта, если считать их днями. Если так посчитать, то я работал по полдня примерно. Сегодня клеил багеты потолочные и подшпаклевывал финишем немножко откосы оконные и дверные. А также работал в другой комнате, соседней. Сейчас туда пройдем. Тут также поклеил сегодня багеты и подшпаклевал откосы. Вот так вот выглядят откосики. Лампа на углу за день у меня села, поэтому извиняюсь за свет. Подписывайтесь на наш канал.